Молодые супруги только на втором году совместной жизни усвоили жизненную мудрость не распространяться о своих доходах и материальных благах. Началось все с того, что бабушка Полины стала совсем плоха, и родители забрали ее к себе. Квартиру ее решили продать, и, к удивлению дочери, все деньги отдали ей. Полина, которая жила с мужем в совместной квартире, была в шоке. Родители могли бы оставить деньги себе. Ремонт делать собирались. Еще теперь и с бабушкой хлопоты. Но все до копейки отдали молодым, потому что считали, что им нужнее. Супруги ни в чем особо не нуждались. И, подумав, решили купить квартиру в Краснодарском крае, где-нибудь недалеко от моря. Считали это отличным вложением, так как на море они ездили часто. Черноморское побережье любили. Теперь можно будет ездить в любое время и не нужно платить за проживание. Квартира покупалась не только для отдыха, но и в качестве инвестиции. Планировали ее сдавать, когда сами там жить не будут. Сразу после покупки стали ее обустраивать. Первый отпуск в своем жилье провели с пользой. И на море купались, и подготавливали все для комфортной сдачи отдыхающим. Место будет пользоваться популярностью. Квартира обустроенная, до моря 200 метров, пляж чистый. После того, как сами опробовали, поняли, что это точно хорошая инвестиция. Но на свою голову похвастались своим счастьем. Даже нельзя было сказать, кто больше виноват. Жена, которая выложила в своих соцсетях фото с подписью «Наше второе место жительства», или муж, который выложил фото вида из окна с похожей подписью. Потом 100 раз пожалели, что их угораздило выложить эти фотки. Потому что родня решила, что им тоже нужен чудесный и бюджетный отдых. Сразу же обнаружились родственники, которые не прочь побывать на море, не тратясь на съемное жилье. Полина с Ромой не успевали согласовывать график отдыха их родни. Квартира пользовалась популярностью, но не такой, как они хотели. Они бы не против подзаработать, но получалась только благотворительность. Это же свои, отказывать неудобно. Добротой молодых не воспользовался только ленивый. Супруги решили закрыть на это глаза. Первый блин комом, так и первый год владения недвижимостью на море оказался убыточным. Был и большой плюс. Они сами вдоволь наотдыхались, благо что была возможность работать какое-то время удаленно. За лето они планировали 3 выезда к побережью, и даже удавалось втиснуться между другими желающими воспользоваться их квартирой. Вначале отнеслись к этому спокойно. Все-таки не хочется выглядеть в глазах других жмотами. Семейные ценности уважали, пытались всем угодить. И вроде бы ничего, можно смириться. Родня у них была ответственная, понимали, что доставляют некоторое беспокойство хозяевам. Поэтому за собой убирали и стирали постельное белье, чтобы следующим родственникам можно было воспользоваться всеми этими благами. Но Полина с мужем рассчитывали на другое. Инвестиции предполагают доход, а не растраты. А какой может быть доход, если родня даже коробку конфет в знак благодарности не считает нужным презентовать? Считают, что за собой убрали, значит, их здесь почти и не было. Никому не помешали. Квартира все равно бы стояла. Еще и невозмутимо заявляли, что правильно делают молодые, что только своих пускают. А то посторонние в лучшем случае бы бардак оставили, а то бы еще и что-то сломали или стащили. Еще отдыхающие почему-то считали, что свет, вода и другие коммунальные платежи за квартиру – это тоже ерунда. Никто не предлагал дать какую-то сумму за пользование этого всего. В результате, мало того, что квартира превратилась в проходной двор, так хозяева еще и получали фантастические счета за свет, воду
и даже почему-то тепло. Народ не стеснялся не экономить. И как скромные люди, супруги не решались сказать, чтобы гости оставляли деньги хотя бы за коммунальные услуги. А намеков никто не понимал. Полина и Рома упоминали в разговорах с роднёй, что, например, в этом месяце заплатили столько-то по квитанциям, хотя сами не были в этой квартире. Родственники хихикали, дескать, барабашки какие-то наматывают на счетчиках. Ведь кто же в отпуске сидит в квартире? Все на море с утра до ночи торчат, а в квартиру только спать приходят. То есть оплачивать счета за барабашку должны были хозяева квартиры, а остальные не при делах. Это начинало раздражать супругов. Они же не благотворительный фонд и не самые богатые, чтобы всю толпу родственников принимать в своей квартире. Но самой наглой оказалась свекровь. Эта женщина считала квартиру чуть ли не своей собственностью. Ведь разницы нет, на кого она записана. Она мать сына, чья жена владеет квартирой. А матери открыты все двери. И если другие желающие отдохнуть на халяву старались подстроиться под хозяев, чтобы не мешать им, то Нина Александровна просто объявляла о дате своего приезда, и это не обсуждалось. Приезжать у свекрови получалось часто. Она работала на рынке и могла попросить сменщицу ее подменить. Сменщица лишние деньги, она не против. А Нине Александровне лишний раз в море нырнуть. Денег ей много не надо, ведь теперь на море стало ездить экономнее. А ехать до туда 4 часа из своего города. Не жалко даже каждые выходные устраивать себе такой отдых. Ее не волнует, что сыну с невесткой будет некомфортно. Это супруги как-то пережили. Но на второй год решили не молчать, а всем отказывать. Им хотелось самим наслаждаться отдыхом, а не вот это все. Поначалу даже отшили парочку желающих. Сказали, что сами будут все лето там жить и удаленно работать. Но прокатило не для всех. Полина с Ромой приехали в свою квартиру и собрались расслабиться. Но тут свекровь объявилась с 3 внуками от старшей дочери. Она и у себя в городе имела привычку приходить в гости без предупреждения. Невозмутимо заявляла что-то вроде «гуляла с внуками, проходила мимо, решила вас проведать». Не забывала попросить, чтобы накормили внуков, и ее тоже. То бы ей дома пришлось готовить ужин, а так на сына с невесткой перекидывала обязанности. Но на это молодые уже закрывали глаза, терпели. Свои же, не выгонишь и не скажешь, чтобы больше не приходили. А тут пожаловала на все лето к сыну и невестке в однокомнатную квартиру. Молодые озадачились. Рома поинтересовался, как мать себе представляет, что они будут ютиться вшестером в однушке. «Ничего», — успокоила его мать, — «нам главное море. Детям вообще не важно, где они будут ночевать. Они еще маленькие, втроем поместятся на диване. А я на надувном матрасе, пока вы здесь будете. А потом вашу кровать займу». Фактически прямым текстом сказала, что детям не следует все лето здесь находиться. А то целых 3 месяца тяжело всем вместе. Хотя она была в курсе, слышала, как Полина с Ромой рассказывали, что все лето будут работать удаленно и жить в своей квартире на побережье. То есть жилье будет занято. Но свекровь делала вид, что заботится о них. Работать здесь неудобно, море будет отвлекать. А вот ей с внуками хорошо будет. Детям нужен свежий морской воздух. Когда Нина Александровна поняла, что сын с невесткой уезжать отсюда не собираются, изменила свое мнение. Ничего страшного. Все равно она с внуками целый день будет гулять. А в это время сын с невесткой смогут спокойно работать. Естественно, Полина с Ромой не все лето собирались здесь провести.
Просто хотели отвадить родню и сдать, в конце концов, свою квартиру через агентство. Но ничего не вышло. Свекровь испортила им все планы. Опять они остались в минусе с коммунальными платежами. Кроме того, и самим не получилось насладиться этим летом отдыхом. Какой отдых в однокомнатной квартире толпой из 6 человек? И каких человек? Указывающая, что им делать свекровь, и 3 шумных детей, которые периодически что-то делили и истерично орали. Супруги уже присматривали варианты, чтобы поехать в отпуск в другое место. Но получалось абсурдно. Есть отличный вариант с их собственной квартирой. Но они не могут им воспользоваться, потому что там занято. Они покупали квартиру, чтобы проводить там время вдвоем. И эти моменты только в прошлом году смогли оценить, когда получалось отбиться от других гостей. А теперь смотрели на это дело и не понимали, зачем им нужна квартира, которая, можно сказать, им не принадлежит. Просто раздали деньги родне, получается. Реально, устроили всем отдых, и все считают, что это нормально. Интересно, как бы отреагировали, если бы к ним начали ездить? Точно, нашли бы отговорки. А свекровь их нахваливала. Какие молодцы! Племянникам такая благодать. Здоровенькие вырастут. А племянники даже спасибо не говорили. Носились как бешеные и считали, что они у себя дома. Впрочем, это их бабушка так выдрессировала. Чувствуйте себя как дома, квартира родного дяди с тетей. Можно делать, что хочешь. Благо, хоть ничего не сломали, и свекровь следила за порядком. Но Полине с Ромой от этого не легче. Решили не скандалить, пусть уже живут. А как только уедут, продадут эту квартиру и никому ничего не будут должны. Так и сделали. Никакого сезона бабьего лета не будет. Желающим отдохнуть на побережье осенью так и заявили, что квартиры у них больше нет. Надоело отдыхать на одном месте. За вырученные деньги будут ездить на разные курорты. На самом деле, конечно, их и этот курорт устраивал, но надоело со всеми делиться. Хоть квартиру продали с выгодой, но было жалко. Такие планы на нее были. Сокрушались по поводу продажи квартиры и родственники. Осуждали молодых. Это ж надо было так не оценить того, что имеют. Говорили, что губы кусать будут, когда поймут, что это была выгодная инвестиция на всю жизнь. Путешествия растратные, быстро все прогуляют и останутся ни с чем. Супруги отмалчивались. Хотелось бы высказать, что выгодно было для всех родственников, но не для них. Но не хотели портить отношения со всеми. Пусть считают их глупыми. Люди любят других осуждать. Но со свекровью трудно было вести о чем-то речь. Она с их решением не могла смириться и особенно усердно их упрекала. Кажется, только Нина Александровна догадалась, в чем настоящая причина продажи квартиры. «Вы специально, чтобы я с внуками не приезжала», — злилась она. «У самих детей нет, и не хотите, чтобы другие были счастливы. Не понимаете, что деткам очень нужен морской воздух, и они очень просятся на море. Лишили их такой возможности». Свекровь прикрывалась внуками. Самой тоже нравилось ездить на море, и дочке ее нужен отдых. Им с мужем тяжело с 3 детьми. Так хоть бабушка иногда спасает. И почему бы не возить их на море? Не в городской же квартире ей сидеть с требующими движения сорванцами. А на море они никому не мешали. Она присматривала за квартирой, поддерживала ее в хорошем состоянии. «Столько сил вложила, а вы ее продали!» — возмущалась Нина Александровна. «Не вывести теперь детей на свежий воздух!» «А кто вам мешает продолжать их вывозить?» — поинтересовалась невестка. «Можете в любое время снять любую квартиру и жить там сколько хотите. А апартаментов сейчас еще больше появилось. Вообще не проблема что-то найти».
Свекровь посмотрела на невестку, как на умалишенную. Надо же, что придумала. Ей легко говорить, детей нет, может перебирать курортами. А с детьми как? «Нарвемся на мошенников, и что делать?» Возмущалась свекровь. «А здесь отличное место, и всем хорошо». Но как бы она ни визжала, дело сделано. И теперь точно ничего менять не будут. Пусть дочь Нины Александровны сама решает, куда возить на отдых своих детей. Родня потихоньку притихла. Подзабыли о существовании Полины и Ромы. Теперь-то не нужно с ними общаться. Квартиры на побережье ведь больше нет. А супруги через год снова созрели для покупки квартиры у моря. Но на этот раз ни с кем не делились своими планами. Не нашли хороший вариант в другом месте, чтобы наверняка никто их не выследил. Наученный горьким опытом, теперь не хвастаются в соцсетях своим приобретением. Всем рассказывают, что снимают жилье, а сами спокойно отдыхают в собственной квартире. А когда там не живут, то сдают через агентство отдыхающим. Красота. Главное — держать язык за зубами. Теперь даже не говорят, в какое именно место едут. А то свекровь не постесняется поехать с ними. Ее не волнует, что она будет мешать. Ей же отдохнуть нужно и детей выгулять. И лучше с минимальными расходами. Так и жили, и было все спокойно. Но свекровь ухо держала востро. Все выпытывала, куда да как. Видимо, пыталась подловить на вранье, потому что с подозрением на них смотрела. «Хоть бы фото со своего курорта показали», — обижалась она. «Вся молодежь выкладывает в соцсетях, а вы как будто нечем похвастаться». «А мы не фоткаемся», — невозмутимо заявлял сын. «Наслаждаемся моментами, все равно фото не передает атмосферу». Нина Александровна щурилась и смотрела на него подозрительно. Кажется, уже что-то заподозрила, но они не будут поддаваться на провокации. Спасибо, что дослушали историю до конца. Прошу вас поддержать канал лайком. Вам не составит это большого труда, а для меня очень важно. До новой встречи!